Свой доклад генерал-майор начал с того, что послание главы государства – это документ, который представляет собой реалистичный и тщательно выверенный план по достижению благополучия народа. Поэтому к его реализации должно подключиться все население страны. Особенную задачу Нурсултан Назарбаев поставил перед спасателями, ведь от них во многом зависит безопасность граждан. Нынешнее послание для нас тоже имеет большое значение. Вот, глава государства поставил одну из первостепенных задач – это сделать наше государство безопасным как для граждан Республики Казахстан, так и для иностранных гостей, инвесторов, которые вовлекаются в экономику нашей Республики, нашей страны, для того, чтобы обеспечить благосостояние народа Казахстана. Сотрудники ДЧС прослушали выступление генерал-майора и обсудили главные задачи, поставленные главой государства. Президент отмечает, люди в погонах, наделенные большими полномочиями, должны отличаться безупречным поведением и высоким профессионализмом. Эти и другие задачи четкие и вполне выполнимы, говорят североказахстанцы. Слово на сегодня, поэтому и другим вопросам безопасности граждан в нашей области проводится большая работа. Для того, чтобы именно наши сотрудники они отличались своим профессионализмом, также проводятся с ними занятия, а также своим поведением. То есть проводится большая работа антикоррупционная, то есть в рамках борьбы по профилактике коррупционных правонарушений, преступлений проводится с сотрудниками. Постоянно обновляется парк техники автомобильной, которая способствует для того, чтобы более лучше тушить, организовывать работу по тушению пожара. Сотрудники ДЧС подробно рассказали, какая ведется работа и над чем еще нужно будет потрудиться. Они уверены, это позволит успешно выполнить все поручения главы государства, поставленные перед нами в очередном послании. Их эффективная реализация откроет новые возможности перед каждым. После встречи председатель комитета противопожарной службы провел прием сотрудников по личным вопросам, посетил пожарные части города. В программу также войдет рабочая поездка в несколько районов региона. Жанар Дулатова, Дулат Мусафиров, Акпарат.